привет! Вы на канале Вкусно дома, и с вами я, Ольга Молодцова. Сегодня мы приготовим домашний чизкейк из рикотты на песочном тесте. Рецептов чизкейков на самом деле очень много, они все разные, и я думаю, на моем канале будет не один рецепт чизкейка, но сегодня понадобятся нам следующие ингредиенты. 250 граммов сыра рикотта, 150 граммов сметаны, 150 граммов сахара и пол чайной ложки ванилина. Для песочного теста понадобится одно яйцо, 80 граммов сливочного масла, 180 граммов муки, 70 граммов сахара и по 1/4 чайной ложки соды и соли. И для начала нужно замесить тесто. Для этого в одной миске мы смешаем все сухие ингредиенты. В муку всыпаем сахар, соль, соду и хорошо все перемешиваем. Добавляем сливочное масло, оно должно быть обязательно холодное, и вилкой разминаем в крошку. Вот такая рассыпчатая крошка у нас получается. Вводим в нее яйцо и замешиваем однородное тесто. Дальше это удобнее будет делать руками прямо на столе. И занимает это буквально пару минут, оно становится мягким и пластичным. Скатываем тесто в шар, заворачиваем в пищевую пленку и убираем либо в холодильник на 15-20 минут, либо в морозильную камеру на минут 5-10. Ну а пока тесто охлаждается, приготовим сырную начинку. Этот вариант чизкейка на самом деле очень простой. Для начала нам нужно смешать сметану с сахаром до полного его растворения. Сметану лучше использовать 20-30% жирности, не жидкую. Взбивать эту массу не нужно, потому что в чизкейке не должны образоваться пузырьки воздуха. Когда сахар полностью растворился, добавляем ванилин, сыр рикотта и тщательно все перемешиваем, также не взбивая. Масса становится гладкой и однородной. Самое главное, чтобы в ней не образовалось пузырьков воздуха. Для этого нужно стряхнуть массу прямо в миске. Чтобы из массы вышел весь воздух, оставим ее просто при комнатной температуре постоять минут на 10-15. А пока займемся тестом. Сначала подготовим форму для запекания. Я люблю использовать вот такие разъемные формы. Нам нужно ее застелить фольгой и внутри промазать растительным маслом. Очень важно фольгу прижать плотно к дну и к бортикам формы, чтобы она не порвалась, когда мы будем распределять в ней тесто. Тесто слегка разомнем в руках и тонким слоем распределим по дну и бокам формы. Теперь выкладываем сырную массу, разравниваем и еще раз немного встряхиваем, чтобы вышел оставшийся воздух. Это не допустит того, чтобы чизкейк во время запекания потрескался. Оставим чизкейк еще при комнатной температуре постоять минут 10-15, а выпекать мы его будем в духовке, разогретой до 180 градусов, в течение 40-50 минут. Когда чизкейк полностью проготовится, выключаем духовку, открываем дверцу и оставляем там его остывать в течение 1,5 часа. Когда чизкейк полностью остынет в духовке, его нужно накрыть пищевой пленкой и убрать в холодильник на 6-8 часов, а лучше на ночь. Я сниму продолжение завтра, для вас это будет всего лишь через секунду, и вы увидите, каким он получится. Итак, чизкейк у нас простоял ночь в холодильнике, он полностью застыл, и теперь его можно достать из формы и освободить от фольги. На этом чизкейк можно считать готовым, но лучше его украсить. Украшают их по-разному, можно использовать свежие или консервированные ягоды или фрукты, также джемы, конфитюры, можно просто украсить тертым шоколадом или сахарной пудрой, я хочу его посыпать какао. Лично я очень люблю этот рецепт. По нему чизкейк получается по-настоящему нежным, сырным и очень вкусным. Если вам тоже этот рецепт понравился, то обязательно ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, нажимайте на колокольчик, тогда вы не пропустите новые рецепты. Также пишите мне комментарии и заходите в мою группу ВКонтакте и в Инстаграм. Все ссылочки в описании под этим видео. Ну а на этом у меня все. Приятного вам аппетита. Пока!